Колобок. Жили-были старик со старухой. Вот и просит старик: «Испеки мне, старая, колобок». «Да из чего испечь-то? Муки нет». «Эх, старух, по амбару помети, по сусекам поскреби, вот и наберется». Старушка так и сделала. Намела, наскребла горсть две муки, замесила тесто на сметане, скатала колобок, изжарила его в масле и положила на окно постынуть. Надоело колобку лежать, он и покатился с окна на лавку, с лавки на пол, так двери, прыг через порог в сени, с сени на крыльцо, из крыльца на двор, а там и за ворота все дальше и дальше. Катится колобок по дороге, а навстречу ему заяц. «Колобок, колобок, я тебя съем!» «Не ешь меня, косой, а лучше послушай, какую я тебе песенку спою». Заяц уже ходил, колобок и покатился колобок дальше, только заяц его видел. Катится колобок по тропинке в лесу, навстречу ему серый волк. «Колобок, колобок, я тебя съем!» «Не ешь меня, серый волк, я тебе песенку спою». И колобок запел. «Я колобок, колобок, по амбарам идем, по сусекам скрипем, на сусекам мне на покой, сейчас у меня от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я обязательно ушел, от тебя волк, мне не хитро уйти». Покатился колобок дальше, только волк его и видел. Катится колобок по лесу, навстречу ему медведь идет, хворост ломает, кусты к земле гнет. «Колобок, колобок, я тебя съем!» «Ну где тебе, косолапому, съесть меня? Послушай лучше мою песенку». Колобок запел, а Мишка и уши раз. И покатился колобок дальше. Медведь только ему вслед посмотрел. Катится колобок, а навстречу ему лиса. «Здравствуй, колобок, какой ты пригоженький, румяненький!» Колобок рад, что его похвалили, и запел свою песенку, а лиса слушает, да все ближе подкрадывается. «Да колобок, колобок, по амбарам идем, по сусекам скрипем, на жидах не меша, на окошке смотрим, я от дедушки ушел, я от бабушки ушел. Сказала лиса. «Да то беда, голубчик, я стара стала, плохо слышу. Сядь ко мне на мордочку, да пропой еще разочек». Колобок обрадовался, что его песенку похвалили, прыгнул в лисе на морду, да и запел. «Я колобок, колобок». А лиса его съела.